Заблудившихся в лесу женщину с двумя детьми спасли сотрудники МЧС. Жительница поселка Кисловка Томского района днем вышла на прогулку в лес недалеко от дома. С собой взяла 6-летнего сына и 10-месячную дочь. Через некоторое время женщина поняла, что не может найти обратную дорогу. Она позвонила в МЧС. Сотрудники объяснили ей, как со смартфона отправить координаты своего местонахождения. Только после этого на помощь смогли выехать спасатели и медики. В итоге женщина с детьми провели в лесу около 5 часов. Грудного ребенка с подозрением на переохлаждение доставили в больницу. По данным МЧС, его жизни уже ничто не угрожает.